Ну чё, всем пламенный привет, мои крысёныши. Сегодня хочу немножечко понизить градус понизить вот этот вот, знаете, напряжение такое, которое создалось после прошлого видео, хочу еще, знаете, вот разочек, так буквально маленькое такое вступление, и мы с вами будем начинать. У меня и на думке, знаете, не было такого обидеть кого-то, задеть чувства чьи-то, чувства верующих, чувства просто, ну, как бы всех. У меня вообще не было такого мысли. Смотрите, я вам немножечко объясню. Этот канал создан для того, чтобы вас немножечко расслабить. Может, вы о чем-то когда-нибудь потом на досуге задумаетесь. Если нет, то это просто развлекательный канал. Все, что я тут говорю, исключительно мое мнение. Если оно вам не нравится, вы можете не смотреть. Хорошо, все, погнали. Мы сегодня с вами разберем снова вакансии. Знаете, шарилась я и нашла новую порцию отборного, непроцеженного, так сказать, да? Идем. Идем. Эта вакансия, она уже была закрыта на момент, когда я снова Вертуся сохраняла себе вкладки. И в моменте, когда я вернулась, она была уже закрыта. Но она уникальная. Она, посмотрите, просто вот у нас идет... Уже не просто конкурентно про можно заработать на плату. У нас уйдет от 15 до 50. Это лид, UX и графический дизайнер. Я. Ну. Держи в курсе. Рабочая мова английска, а команда интернациональна. с офисами в Берлине, Та, Польше. У меня один вопросик. За 15 тысяч они хотят человека, который, скорее всего, должен свободно владеть английским языком. Не сказать, что это какой-то роскошный максимум. То есть, я считаю, что в IT-сфере английская мова – это базовый минимум. Но как будто бы за 15 тысяч, наверное. Хорошо. Ну, тут хорошо все. Давайте мы посмотрим немножечко наши обязанности, которые будут. Что такое? Кто здесь шастает? Домовой, тихонько. Мне вот очень нравится, знаете, мы не будем читать вот все описание, вот просто тезисно. Т да, тезис. Значит, почему-то мы будем лид UX дизайнер на графическую график команду. Исходя из того, что это маркетинг технологии, я не берусь. Это мой assumption чисто. Скорее всего, это какие-то маркетинговые материалы или какие-то веб-сайты. Я не понимаю, что делает эта компания. Мы, мы кто? Мы просто международная компания. Чем мы занимаемся, непонятно по этому описанию. То есть я еще должна идти узнавать. Но хорошо. Опять, мы или график дизайн, или мы UX дизайн. Но мы хотим быть, мы хотим найти лида. Но мы на лида найти, наверное, не можем на 15 тысяч. Я не понимаю. Your profile. Четыре года опыта в как UX-дизайнер, графический дизайнер или на гибридной роли. То есть у вас должно быть 4 года опыта как графический дизайнер, тире, перевожу это иллюстратор, тот, кто рисует да, всякие скетчи, картинки, и еще UX-дизайнер. Это все вы должны успеть за 4 года. Какой кошмар. Digital, print, UI, UX. Вот это очень интересно. Print – это когда мы говорим о том, что то есть у вас должен быть навык разработки дизайна для печатной продукции, для печатных материалов. Почему? Ой, experience leading or mentoring designers. То есть за 4 года вы должны, мало того, что успеть реализоваться как графический дизайнер, реализоваться как UX дизайнер, реализоваться как leadership, да, как на начальник и реализоваться как ментор. За 4 года. Я вахую. Давай. И идем мое любимое. Adobe Creative Suite. Adobe Creative Suite куда входит? И motion дизайн, и иллюстратор, и э ну, Adobe XD, что и то же самое, что Figma, да. То есть Adobe Suite он настолько огромная компания, которая предоставляет такое множество продуктов абсолютно разных серых для абсолютно разных ролей. Но вы должны это все уметь. Почему нет? Ну, что так сложно? Что сложного? Скорее всего, чаще всего вот это Adobe Suite имеется в виду Photoshop или Illustrator. Но почему UX-дизайнер должен разбираться в этих тулзах? все еще непонятно. Что мы предлагаем? Что предлагает нам компания? Мы предлагаем, что нам предлагают? Competitive salary based on experience. То есть конкурентно-спроможная заработная плата, ориентируясь на ваш опыт. Опять же таки, то есть за четыре года у вас должно быть обязательно все то, что они перечислили в ее profile, потому что если этого не будет, ну мы как бы не готовы даже 15 платить. То есть от вот вы работали четыре года, нарабатывали опыт, работали с разными компаниями, и вот вы приходите и вам говорят, смотрите, как будто вы немножечко не дотягиваете, поэтому давайте 15 и мы посмотрим, может 20. Ну я не знаю, вот если вы в Apple не работали или в Google, какие 50? Мы даем вам возможность сделать, то есть как бы сделать наш бренд. Бог ты мой. Ну, такой возможности, я думаю, это раз в жизни такой шанс дается, я считаю. И вы будете идиотом абсолютным, если вы не согласитесь на это. Да если согласитесь. Вторая вакансия. UI, UX UI дизайнер. И мы разглядаем кандидатов без досвиду. Ну, вы скажете, да, он без опыта работы, человека готовы взять. Ну, давайте немножечко почитаем описание. Значит, во-первых, мое любимое. Ну, зарплата 20-25 тысяч, в принципе, для человека, который вообще ничего, да, ну, то есть как бы без досвиду. Окей, okay. Creative Meow Design Studio. Хорошо. Офис в центре, офис возле метро. График 5-2. С 9 до 7. Полная занятость. Подождите, что-то где-то... Проебались, ну где? С 9 до 7. Давайте мы будем считать. Это 10 часов работы. Вы скажете, ну час, перерыв. А почему 9-часовой рабочий день тогда? К 9 приедь в центр, и в 7 часов оттуда выйди, и еще час или полтора добираться домой. Что, блядь? Почему? Формат офис, Киев после стажирования, можливо, гибридный формат работы. Это ужас, когда они проверяют вакансию э, перед тем, как ее опубликовать на грамматические ошибки. Неважно в каком языке, русский, украинский, английский, Пухуй. Ну, хорошо. То есть это для меня просто было бы показатель того, что людям абсолютно чисто все равно на эту вакансию. Ну, вот так. Що робитимемо разом? Малювати інтуїтивні скини для додатків. Наверно, тут була скріни написано, ну ладно. Які хочеться лизати. Ну, тут дописано не буквально, але. Но... Как будто бы это уже немножечко отталкивает, да, немножечко хочется закрыть эту вакансию, просто к чертовой матери. Генерувати креативні мікро взаємодії. Ну, типа не взаємодія, а вот так, знаєте, типа чуть-чуть, вот так вот чуть -чуть взаємодія приложения, но тут же сразу перестає взаимодействовать. Наприклад, анімація підтвердження платежу у вигляді танцюючого тоста. Нічого себе, ви можете представити підтвердження платежу у вигляді танцюючого тоста. Тобто, це треба знайти. иконку тоста. Лучше ее нарисовать, конечно же, чтобы это было индивидуально, да? чтобы это был индивидуальный дизайн, так сказать, идентика бренда. Значит, анимировать его, это все должен делать UI их дизайнер Просто к слову, без опыта работы <свят> Который сделает это, конечно же, хорошо Анимировать его, а, а, ну, написать код для этого не нужно Тут нет, хорошо Тестувати дизайны на реальных користувачах И на співробітниках Вони тестуют все подряд Какой Ну начнем с того, что нельзя тестовать это на співробітниках Нельзя тестувати никакую гипотезу на співробітниках На своих мамах, на своих папах Ни на ком из людей, которые ваши друзья, близкие, знакомые, а тем более коллеги. На коллегах нельзя, потому что они не объективны. Хорошо. Твистек. Фигма скетч. Если ты все еще в скетч, мы тебе вылекуем. Бух, то да спасибо. Спасибо. Принцип автор эффект для анимации. Ну, просто, знаете, вот это чисто базовая такая вещь. То есть, и ничего, что автор эффект это абсолютно другой кандидат, абсолютно другая должность. Мы, мы, мы вот, да, знаете, вот я, наверное, Каждая такая вакансия, она будет практически идентична, и они будут очень все похожи, потому что все, блядь, хотят одного человека на 80 позиций. Ш что с вами? Гумови кульки таулевти. У нас есть арт-терапия під час дедлайнів. Ну, мне хочется, мне, мне было бы никому, я себя боюсь, я, мне страшно, мне было бы страшно, ну, что-то за, они хотели бы, знаете, типа, такие, ну, friendly, made, ну, просто made, ну, блядь, это ужас. Фишки работы у нас. Безкоштовная подписка на генератор котиков удали. Боже, как же это закручено. У нас есть подписка на AI Вау, wow. вот это нихуя себе! وا, ну, дайте два. Вильный график. Если с макети макеты вчасно. То есть. Нет, нет, нет. Только если в частном. А как ты, блядь, их сдашь в частном? если ты без опыта работы, ты будешь сидеть над этой анимацией, еще не совсем понимаешь, что значит слово UX, ты будешь сидеть над этой анимацией и думать о том, как бы просто тебе не, вс не вскрыться, пойти в туалете, какой в чат, какой ужас. Бонус за кожаный интерфейс, який не доведется перераблять после замовника. Что то за газлайтинг? Что то за, что то за такое, что то за абью... Бог ты мой, какая абьюзивная вакансия. Абьюзивная вакансия. Мы открываем новое ну открыто новое слово Абьюзивная вакансия это как будто знаете вот этот домоклов меч над вами будет висеть типа вы должны сделать настолько стопроцентный меч что вам будет бонус только в том случае если вам не придется делать правки которые отправят вам заказчик а заказчик это такие вонючие жопы чаще всего особенно на аутсорсе не ваш начальник в продуктовой компании а вот аутсорс заказчики чаще всего ну они просто ну мед ну мед какой ужас боже мой вид двухныик ты? Вмеешь пояснить, чему это просто кнопка, не аргумент? Короче, типа ты можешь объяснить дизайн, а не просто объяснить, ну вот это кнопка. Но честно говоря, если бы мне нужно было объяснить, что По Поводу кнопки я би именно так об'яснила. Вважаєш, що Pixel Perfect — це стан душі. Знаєте, як і даси, що вакансії Pixel Perfect — це стан душі. А потім відкрити сайт цієї вакансії, лі відкрити їх фігмо, ісходники там просто такої ужас. Що хочеться ну там просто кошмар, там хочеться плакати. Готовий, а іноді робити дизайн під настрій. От я не понимаю, що такое готовий слід А, а готова. Извините. Извините, готовый, готова иногда делать дизайн под настрой SEO. Он любит футуризм у стиле 1980-х годов. О, вот это вообще red flag. Вот если вы видите, что он в вакансии описано, ну, наш SEO, ну, у нас просто SEO такой, знаете, человек интересный. Ну, наш SEO, он своеобразный людинка, да, вот он может войти с ноги в офис, открыть, значит, свою шухлядку и начать вам рассказывать какую-то такую, ну, просто несусветную дичь, просто потому что он SEO. А Челядь вонючая. Какой кошмар. Ужас. Третья вакансия. UX-UI дизайнер. 10-15 тысяч. Это какая-то розовая влажная мечта. Наверное. Мы компания MK Media. Шукаем талантливого и досвеченного UX-UI дизайнера, который долучится до нашей команды. Очень нравится слово «досвеченного» и «10 тысяч». Вимоги. Умение створювати UI-дизайн макетов, разумение принципов процессов UX-дизайна. То есть как бы требования, знаете, вот я сейчас читаю требования к этой вакансии, оно вроде как будто бы нормальное, но мне очень нравится, впевнена, работу у FIMO о графических редакторах. За 10 тысяч. Конечно же. Естественно. Уважность и высокий уровень самоорганизации. Хорошо. Обовязки. Давайте посмотрим обовязки. Створение дизайна веб-сайтов. Та адаптивных версий для задоволения бизнес-вымог, то вырешения бизнеса в дань. Очень долго расписано. И вообще-то есть вакансия отдельно веб-дизайнер. Я уже в прошлом видео вам об этом говорила. Ну, как будто бы можно натянуть саву на глобус и использовать UIU-дизайнера для веб-дизайна. Окей. Украшение снучных продуктов редизайн иснующих продуктов кого, чего. Мы не понимаем, опять же таки, это продуктовая компания, это аутсорс компания. Какие продукты надо покращивать, в какой сфере. Возможно, вы всю жизнь работали в Якоме, e в да, то есть с маркетплейсами, а вам надо будет разбираться со сложной SaaS платформой. И как будто бы фраза досвеченный немножечко тут не, ну, не, да, не, не дружат они. Но за 10 тысяч подружатся. Знания наиновейших тенденций и кращих практик в галузе дизайна. Отлично. Сдатность працювати в команде та приймати конструктивную критику. Red flag. когда вы видите в описании наш SEO своеобразный уметь адекватно принимать фидбэк адекватно выслушивать критику и вот это вот весь этот чес это как бы само собой разумеется в адекватных компаниях с адекватными работодателями потому что когда вам вакансии прямо говорят четко типа ну мы же тебя предупреждали ну вот это вот ну, мы же мы же написали об этом вот тут сразу сразу до побачення сразу до побачення все выходим закрываем за собой дверь Брат, отведальны за термины выполнения задач то же самый red flag, потому что, ну я уже не, не помню, когда последний раз я когда-то в вакансиях натыкалась соблюдение дедлайнов. Ну это само собой, разумеется, вас берут на работу, вам готовы платить деньги. Но опять же таки, за 10 тысяч возможно все. Умовы работы. Работа только офлайн и с выходом в офис. Ну вот тут прям, вот вам прям написали, черным по белому, капсом, болт, шрифт жирный. график работы с понедельника по пятницу с 10 до 6, с суббота, воскресенье, выходной. весь профессийную розыгрыш самореализации, цикавые проекты, та співпрацю с ведомыми клиентами. Мне вот так нравится вот это, я каждый раз, ведомые клиенты. Ну, ну, кто эти люди? Кто эти ведомые клиенты? И там потом вы приходите, и какое какая-то условная э, ООО, долбоеб, к вам приходит пришел делать сайтик, приложение, еще что-нибудь. И наша с вами уже любимая дружнюю, та рабочую атмосферу, чтобы ебнуться окончательно. Вот тут, знаете, когда я нашла эту вакансию, я такая подумала, о магад, о магад, синер product дизайнер. То есть тут прям четко уже обозначение, что это мы, мы знаем, кого мы хотим. Мы хотим в senior Продукт дизайнера за 10 тысяч. У нас все насылайте свои резюме, пожалуйста. То есть давайте так, есть UI UX дизайнер, есть продукт дизайнеры. Продукт дизайнеры считаются, если сравнивать их зарплаты, то у продукт дизайнера зарплата идет чуть-чуть выше, чем у UI UX дизайнера. Да, конечно, ты все еще технический специалист, но больше уже с таким системным мышлением, больше ты уже думаешь про сам продукт, про стратегию, да, вот продумываешь как бы от А до Я. Компания The Gradient, это инновационная эти компания, которая специализируется на разработке продуктов в галузе штучного интеллекта, да, машинного обучения. Звучит классно, да? працюємо над проєктами для клієнтів усього світу і маємо великі амбіції. Амбітна компанія щодо розвитку. У зв'язку з розширенням штату ми шукаємо талановитого senior product designer. Я напевно ми іщемо сініра для приєднання, приєднання до нашої команди у Львові. Ну де ще? Конечно обов'язки. Какого шмар? По обов'язкам ми навіть не будемо читати, тому що как бы, ну абсолютно как бы, адекватні обов'язки для senior позиція вимоги. Досвід работы на позиции синьор дизайнера від трех років. Блять, я это читаю, я, я искренне, ну, э, э, это или рофл какой-то жесткий. Жесткий. Ну, жестко смеются с нас. Да. Ну, или они какие-то артисты, я не знаю. Или там вообще справка. Я не понимаю. Какую психушку? Вы что, угораете, что ли? Ладно, высокий рівень володіння інструментами дизайном. Adobe Creative Suite точно. Ну, типа, вот, короче, все, что вс вс знаете про motion, все, что знаете про графический дизайн, Figma, Sketch, Adobe XD. Короче, все вот это мы собираем, и мы с вами, ну, вы должны все это знать. А как? Мое любимое. Вот узнаете, я бы даже. У меня бы язык, наверное, не повернулся это написать. И пальцы: конкурентна зарплата та бонусная система по перше якщо ви пишете вже на українській мові, то конкурентна заробітна плата. Ну, я можу бути не врахував. Можу, стоп, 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 стоп. М -м -м, може, може слово, може. Та бонусна система. От що тут про бонусну систему я не розумію? Это типу безплатне печені, чай безплатний, можливість професійного росту та розвитку в компанії, комфортні умови праці та дружня атмосфера. Звісно, що у нас є? У нас є дружня атмосфера, участь у цікавих та проектах. Ну, проєктах. Може бути тут є люди. Знаєте, такі, ну, то есть я жду коли ми знайдемо вакансію, коли ми будемо шукати амбітного спеціаліста. Амбітний спеціаліст має бути у нас тільки такой, ніяк і ніякого іначе. Ну, якщо ви готові приєднатися до нашої команди, надсилайте резюме, ми чекаємо на вас. Олег мулявчик. Це пізніцтво. немножечко. Сегодня, знаете, сегодня с вами быстренько так, буквально быстренько. Вот вы кофеек пока пьете. Графичный та UI дизайнер. Мы не определились, кто мы опять. В офисе, конечно же, у нас вакансия в офисе. Брендингового агентства. Специализуется на дизайне, паковании, створении логотипов и разработке сайтов. Лекарь, пекарь, йобарь, аптекарь. Дизайне пакование. Это делает не каждый дизайнер, не каждый графичный дизайнер и не каждый UI UX дизайнер. Типа, есть прям дизайнеры, специализирующиеся на том, что они вот делают для, ну, то есть для чашек, да, для футболок, для каких-то печатных продукций, для упаковок, для визиток. Есть такие дизайнеры. Возможно, графические, кстати, ну, какие-то графические дизайнеры могут вам с этим помочь. Створ не логотипов. Это делает специально обученный человек. Ну да, бренд-дизайнер, допустим, может тоже в том числе это делать. Но не ю, и, не ю, ну и, блядь, не ю, а дизайнер. Хорошо. Ну и разработка сайтов, знаете, это так чисто это на сдачу. Это на сдачу вот просто когда вы уже сильно устанете от э, разработки пакування, сильно устанете от придумування логотипа, ну там и сайтик, ещё там. Ну там чуть-чуть. Вимоги до кандидата. Опять у нас капслок работа в офисе. Мы хотим в офис. Обов'язкове знання державної мови. Ну, no лайк. Like. Впевнене володіння Adobe Illustrator, Figma та Adobe Photoshop. Mm -hmm. Не фриланс, а работа в офисе. Почему мы это сравнили сейчас? Могли бы сказать не ремоут, а работа в офисе. Тогда еще понятно. А не фриланс, а работа в офисе. Что? Mm -hmm. Резюме без файлфоли мы не разглядаем. А, может, гнучки. График работы. Ну и вот, да. Разробка дизайна и упакования в обовязках. Дизайн веб-сайтов. Я не знаю. Я не знаю. Это, это про... Последняя на сегодня вакансия, да, UX-UI дизайнер, 25-30 тысяч, думаю, ну, наверное, просто ищет человека а, без, а, без опыта, ну, или там с небольшим опытом работы, да, в офисе нужно работать, это полная занятость, бонусы, премию, и, ну, вот, из такого важного, это вот этот пункт, мы что все, что мы делаем, холодильник с едой? Это уже уровень повыше, чем пончики, это повыше, чем печенюшки, это уже сразу холодильник с едой, то есть там борщ, шуба, оливьешка, вот такая ситуация. Локация, офисный формат, в занятости, повно, после стажирования гибридно. Я вот это не поймала, то вторую вакансию уже читаю, что значит после стажирования можно типа гибрид. А, что Ну, чтоб что? О, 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 о. Что потрібно робити? Проектировать интерфейсы для нейромережевых продуктов, например, для... Mind де користувачі відчувають інтерфейс. Блять, вот эти описания, я вам честно скажу, просто, ну, это, это какой-то, это отдельная услада, просто такие артисты. Значит, ну, декористовачи вечувают интерфейс. Знаете, вот, вот это каждый раз, когда я слышу, ну, какие-то, давайте мы какой-то креативный сайт забабахаем, просто, чтобы такой шлягер был. Я думаю, блядь, а ты потом заходишь на этот сайт, и ты просто, ну, хочешь оттуда выйти, потому что он неудобный, не, это уже давно никому не интересно. Вот это как айфон, знаете, со своим обновлением, со своим вот этим, что там iOS 26, я, кстати, не обновляла, но очень много отзывов слышала о том, что это, ну, супер неудобно. Я за то, что нужно тестить, нужно, ну, а вдруг это бы зашло И было бы очень всем клево, но кому-то клево. Но вот когда я слышу, что вот это ощущать ощущать, чем? А, Ну, чем ощущать? Створювати дизайн системы с живыми компонентами. Это что? Кнопки, що мутают під настрої користувача. Я искренне, блядь, не понимаю, что это. Я не понимаю, что это. Но я, я, так думаю, что имелось в виду, что когда вы заканчиваете делать да, вот какую-то страницу, то компоненты на этой странице должны быть залинкованы в прототип и при наведении менять там цвет, ну, неважно, вот что-то такое. Но описание оставляет желать лучшего. Адаптовать UX под квантовые экраны. Я на этом, на этом моменте вот начала ловить себя на том, что это они типа шутка, шутят так. Ну, пока шутка. Поняли? Ну, это смешно, типа должно быть. Співпрацювати з кібершаманами та квантовими детективами без жартів. Ну, вот. І тут я точно поняла, що це рофл, но как будто бы это такой жуткий редфлег. Я честно говорю. Ну, вимоги, досвід роботи з фігма квантум фігма, наш власний редактор, що працює на біологічних SSD. Ну, типа, знаєте, потім вам в один момент скажуть, ну да, зарплата ну, теж у нас була так написана. Знаєш, просто штіль розуміння нейродизайну, як мозок сприймає кольори в 12D. Знаєте, Я от за те, що можна немножко пошутіть, іноді да, от красне словцо можна іногда всунути, можна іногда таку шуточку, чужу, да, от, ну. чтобы было. А вот когда вот такое вот начинается через каждое слово, знаете, это как тот вот этот родственник, который сидит и через слово какой-то анекдот рассказывает, и ты сидишь и типа... Ну, ты что, таблетки забыл выпить? Что с тобой? Здатность пояснить, почему темный режим – это стан Я так думаю, что, скорее всего, не берусь вообще, в мое чисто субъективное мнение, но как будто бы этот текст этот составлялся человеком, у которого либо кризис среднего возраста, который как будто бы хочет быть частью зумерского движения, или что, я не понимаю. Базовые знания блокчейн-этикетки. Наши это нефти кентавры. Зарплата в неблокоин. Вот, вот мы и приплыли. Вот мы и приплыли к зарплатке. Курс залежит от смеху нашего AI я уже просто, я уже вообще не понимаю. Смешались люди, кони. Э, о чем мы? Вы знаете, вот этот эффектик это, знаете, это чтобы запутать вас, поняли? Чтобы вы, типа, настолько, как будто бы, поняли, что там, типа, чисто классная движуха, скорее всего, знаете. Ну, и, и вы, типа, вот так вот загорелись, потому что тут я уже вообще ничего не помню. Мне будут платить, мне не будут платить. Мне будут просто шуточки целый день друг другу слать. Без что мне напой. Энергетик с ДНК Алла Тьюринга. Я вахую. Давай. Вот как-то так сегодня было, знаете, все еще думаю о том, что эти люди просто тянут прикол. Вот мне бы не бы хотелось думать, что эти люди тянут прикол, потому что если это реальная вакансии, если реально люди идут на эти условия, давайте так, есть нормальные вакансии. Возможно, я даже как-то пару раз буду вставлять, наверное, в конце видео про вакансии, но это как, не сейчас, естественно, произойдет, потому что эта идея пришла мне ровно секунду назад в голову. Я вот буду вставлять какую-то одну вакансию, которая, типа, выглядит окей, и к ней претензий нет никаких, и она находится на таких сайтах, как Work.ua и Работа.ua, да, мы не говорим про какие-то соцсети, которые должны быть развиты. Ну, мы вот конкретно в разрезе этих двух веб-сайтов, говорим, да, я, возможно, ну, чтобы вы, чтобы все-таки люди понимали, что есть что есть ОК, а что есть не ОК, возможно, какие-то начинающие дизайнеры, да, ну, чтобы вы не попадали в эту в этот капкан, потому что он закроется этот капкан, и вы просто потом э, будете демпинговать рынок и все, и, и, и я думаю, что, кстати говоря, это, возможно, произошло уже какое-то время назад, потому что сейчас рынок в очень таком с крутным в какой-то мере, в какой-то нет. Э, опять же таки, я, это чисто мое такое субъективное мнение, но это вот мои какие-то вот наблюдения. И ОАО, -а вот так. Я очень рада, что вы сюда досмотрели и э, поели, поплакали, а потом покакали. Что-то, блядь, а можно какую-то концовку адекватную? Я надеюсь, вам было приятно смотреть. С вами была я, и мы с вами увидимся в следующих видео.